гражданин полицейский. Я уже, когда вырасту, стану тоже, как ты, полицейский. Всем привет, ребята. Я видел в своем мультике погоню за преступником. Покажи набор, который мы тебе покупаем. Вот такой. Точно? Ты решил уже? Да. Берем? Да. Будут полицейский будет догонять преступника вот этом на джипе, да? Да. И здесь я столбики. И столбики даже есть. И он будет их разрушать, да? Еще Будет и сбивать деньги у него. И деньги он своровал. Ага, теперь я поняла. Ну что, будем дома собирать, да? Да. Мы уже приехали домой. Да? И открываем. Сейчас будем веселиться и собирать полицейскую машину. И машину преступников. А вот здесь смотри, как легко открывается. Я тебе покажу. И легко. Пальчиком. Раз. Раз. А теперь вот эту штуку. Тишка. Смотри, давай коробка. Ну, не так уж и много. Я думала, будет больше. А, это значит, это будет машина этих преступников, да? А эта машина будет полицейских. Целые 2 книжки, да? Ого, это мы долго будем собирать. Это машина преступников, целая книжка. А это полицейских. Ну что, будем веселиться? Давай в коробочку высыпем сюда лего, чтобы не растерять. Это номер 2. Номер 2. А, это значит преступников машина. Да? Это номер 1. Да, вот номер 1 это полицейская. Номер 2 это преступников. Ну что, давай. Давай. Это так долго будет, Олег? Ну мы быстро соберем их. Да? А давай поколдуем. Зачем? Ай. Абракадабра. Появился человечек. А я наколдую банк. Соловей появится банк с деньгами. Так, итак, в руке у него есть лом, чтобы вскрывать, это же преступник. Да. Так, есть фонарик. Это какой-то воришка, взломщик. Я появился. Я наколдовал банк, и он уже быстро появился. Видишь, как нам помогает волшебство? А сейчас мы попробуем без волшебства сами собрать машинку. Ребята, уже машина готова. Ура! Мы собрали машину преступника. Давай покажу поближе, какая она классная. Она такая вот с большими колесами. У нее там внутри есть руль. А сзади, оказывается, это преступник ограбил банк и украл сейф. Вот он. Сзади он крепится, а так вот открывается, оттуда выпадают деньги. Угу. И теперь, чтобы поймать преступника, нам нужна Полицейская. Переходим к полицейской машине. Да, переходим к полицейской машине. Поехали. Я полицейский. Я спасу весь мир и ваш город. Гражданин полицейский, спасибо. Деньги. Google преступник. Вот и собрана машина. Ты видел его машину? Как она выглядит? Красный. Она красная? Да. Так. А номер ты ее не запомнил? Номер 33.
33. Хорошо. Так, запишем. Так. Угу, записали. Все, я передаю по рации. Объявляем перехват преступника. О, где же моя машина? О, мне не хватает. Твоя машина еще не собрана. О, а как же я его буду догонять? Мы тебе поможем. О, ты мне поможешь? Да. Ты настоящий друг полицейского. Ну что, приступим? Господин полицейский, я уже когда вырасту, стану тоже, как ты полицейский. Серьезно? Ты хочешь работать полицейским? Да. Ты знаешь, что это сложная профессия? Да. Ну тогда я тебя научу, как ловить преступников. Но только одна маленькая просьба. Помоги мне собрать мою машину. Ладно. Ну как там моя машина? Готова? Нет, только рама. Рама готова. Ну ладно, продолжаем дальше. Господин полицейский, сюрприз. Ух ты! Моя машина готова. Какая она крутая! Даже номера есть. Смотри, она спортивная, да? Быстрая? Да. Ну что, посадите меня быстрее, я буду догонять преступника. Я его уже вижу. Он уезжает. Он уже садится в кабину. Я тоже сажусь. Я тоже быстро сажусь. Здесь удобно, не хватает только крыши. Крыша есть. Сейчас мы вас закроем, гражданин. Он уже уезжает. Ты полицейский. Давай я буду полицейский. Врун, врун, врун. Сейчас я его догоню. Давай я буду полицейский. Ты преступником. Ха-ха-ха. Я злой преступник. Я тебя догоню. Я тебя догоню. А я разворачиваюсь и уеду. Врун. Давай я буду догоню. Миу, миу, миу. По-моему, на ракете. Ну, машина перевернулась. Все. Машина перевернулась, полицейского. Что же делать? Преступник-то убегает. Будешь знать, жалкий полицейский, как гоняться за профессионалом. Несла. Тебя сбью в машину. Я тебя сейчас... Все, сдаюсь. Ты меня поймал. Я тебя... Я отсаживаю. Не вы тебя пойму. Он все равно, убегать. Он не послушался полицейского.